сейчас вам покажу, что нас кормят в самолете. Как видите, сначала начинаем с напиток. Нам давали такая свежая, вкусная, мягкая булочка. По Маше я здесь и там блогер. На горячей у нас была омлет. Я не могу сказать, что это было вкусно. Ну, такая обычный омлет с помидорами, с яйцом. И еще отдельно было там соленый сыр с помидорами и с овощами. Как видите, что мое лицо как вокзальные часы, потому что я на самолете, а тика прямо пухает все тело. Я не понимаю те люди, которые шикарно выглядят во время полета. Почему я на все время выгляжу как бомж? А на десерт была такая невкусная йогурт с джемом. Из общего меню, которое нам давали, была вкусная булочка и вкусное вино. Остальные я поела, потому что я была голодная, как всегда. Не забудьте, ставьте лайк. Всем пока.